Электрический щит для квартиры 48 квадратных метров. Включаем рубильник, это клавиша отпуск. Также щит имеет реле контроля напряжения и устройство защитного отключения. По потолку мы видим силовые кабеля, проложенные в синей гофре. Кабель в гофре черного цвета, это вводной силовой с сечением жилы 10 квадратных миллиметров. И красный в гофре по потолку проложенный UTP кабель для интернета. Рубильник в местах общего пользования также промаркирован.